Слышно хорошо. Я поставила на запись. Милосердный наш Господь и Бог, мы благодарны Тебе за этот вечер. Снова Ты нас собрал, чтобы мы могли внимать, изучать, размышлять над Словом Твоим и над этой книгой «Стук в дверь», которая адресована к Ладикийской церкви, и чтобы показать ту причину, почему еще невеста не готова. Ты прибудь с нами, Духом Твоим Святым, веди нас, дай нам понимать, разуметь все Твои мысли, которые Ты посылаешь нам через брата Виланда, и также понять и разуметь, и принять и все те обличения, которые Ты для нас открываешь. Также, Господь, благослови всех братьев и сестер, кто будет слушать записи, и всех тех далеких и близких, которые также смогут услышать в записи это чтение этой книги и размышления, рассуждения, если таковые будут. Благослови этот час, это время, и прибудь с нами Духом Своим Святым. Аминь. Мы на прошлом уроке изучали такое заглавие, кому адресовано это послание. И мы тут узнали, что это послание адресовано прежде всего руководству церкви. Но в то же время еще объясняется, кто такие руководители. Это они звезды, названы звезды, 7 звездами. Это и есть руководители, и в то же время ответственность лежит также и на нас также. Мы поняли также, что на самом деле служители не кормят народ истиной, они не несут истину для настоящего времени, и Господь открывает нам, что есть неизвестный грех, который не дает нам понять и разуметь свое истинное состояние. Первый Иисус говорит: «Знаю твои дела». Ангел церкви не знает или не понимает своих дел или подлинного своего состояния. И второе, Иисус говорит: «Ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды». И это говорит о том, что ангел или не знает, или не осознает того, что он это говорит. Фактически получается, что руководители говорят, но их слова как бы бессознательно звучат, эти бессознательные слова, которые звучат в их сердце, и они как бы не понимают на самом деле, что происходит. И он предупреждает и говорит: «Ты не знаешь своего подлинного состояния». И еще «не знаешь» означает как бы бессознательное состояние или невосприятие. И как бы вывод: мы не знаем, потому что в наших душах из-за вины, вследствие греха, воздвигнут духовный эмоциональный барьер. И этот барьер нам мешает полностью принять Христа в свое сердце. И также было подзаглавие у нас: «Откуда произошла проблема незнания?». Проблема незнания произошла именно через грехопадение. И из-за того, что Адам и Ева согрешили, первым результатом этого было чувство вины. Первым результатом чувства вины был стыд, потом был страх, потом, опять-таки, бессознательное состояние, неспособность осознавать свою вину или исповедовать ее. И четвертый момент, и человек стал уже враждовать против Бога. И они, обвиняя друг друга, они указывали, что как бы Бог виноват в том, что с ними такое произошло. Если у человека нет веры в Божественного Спасителя, который несет все бремя его вины, полное осознание вины убивает его. Но благодарение Господу, что Бог чудным образом, давая нам эту неосознанность, как бы Он нам сохранил жизнь. Потому что если бы мы полностью осознали свои грехи, мы бы уже умерли. Мы бы не смогли бы это все вынести. И вот первоначальный грех Адама и Евы был для Голгофского креста тем же, что желудь является для дуба. То есть этот первоначальный грех Адама и Евы привел
нашего Господа на Голгофский крест. И фактически в них, в Адаме и Еве, это были мы. И семя недовольства Богом проявляется в словах Адама, который возлагает вину на Бога. И Адам пришел бы в ужас, если бы полностью сознавал, как это семя вырастет в итоге в убийство Сына Божьего. Он не был бы способен выдержать полное раскрытие реальных размеров своей вины. Жертва, принесенная в саду, очертила для Адама самые смутные контуры креста. И вот Адам осознал, уже начал понимать более глубокое и живое чувство величины своего преступления, которое нельзя было ничем искупить, кроме как только смертью Сына Божьего. Но полное осознание их греха и вины было сокрыто от провинившейся пары. И вот так само у нас сейчас, мы, как говорится, поколение, живущих уже, рождающихся от Адама и Евы, также мы не осознаем еще в полноте всю чувство вины. После того, вот цитата Елен Уайт, после того, как Адам и Ева вкусили от запретного плода, их наполнило чувство стыда и ужаса. Сначала они думали только о том, чтобы извинить или оправдать свой грех перед Богом и избежать ужасного смертного приговора. Дух самооправдания зародился в отце лжи и проявляется во всех сынах и дочерях Адама. Свидетельство для церкви, 5 том. И, к счастью, после грехопадения вина человека оставалась частично неосознанной. И если бы он осознавал ее полностью, это бы убило его. Ибо Бог сказал: в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. И если бы Адам с Евой полностью осознавали свою вину за происшедшее в саду, это убило бы их сразу же, как это случилось со Христом на кресте. Пока Иисус не пришел, никто ее полностью, то есть чувство вины, не ощущал. Только не знавшего греха Бог сделал ради нас грехом. 2 Коринфянам 5:21. И мы где-то тут вроде остановились, я точно место не отметила, но мы начнем читать, наверное, вот с этого пункта. Есть у кого что добавить? Понятно, спасибо. Но это мы повторили прошедшее. Сейчас начинаем с нового абзаца, с 13 страницы. Настоящие причины, по которым мы делаем то или иное, часто бывает скрыто от нас. Поскольку признание истинного мотива привело бы нас в ужас, мы подавляем истину. Римлянам 1:18, как выразился Павел. Вот это мы подавляем истину, чем ложью. Мы не желаем признавать свою вину. Мы можем очень искренне считать, что действуем из чувства справедливости, когда в действительности нами может двигать жестокость. Мы можем искренне верить, что нами двигает любовь, но поступать из-за эгоцентричного стремления понравиться. Мы можем полагать, что действуем из чувства долга, хотя главным нашим мотивом является тщеславие. Мы можем верить, что мы надежно стоим в праведности по вере, когда на самом деле эгоцентричный интерес толкает нас на поиск личной безопасности. И в действительности мы под законом, не ведая подлинной новозаветной веры. Нам может нравиться воображать, что мы поистине охвачены любовью ко Христу, в то время как мы не понимаем, что есть широта и долгота, и глубина и высота этой любви, и потому явно живем для себя, делаем именно то, что крест должен был сделать невозможным. И делаем именно то, что крест должен был сделать невозможным. 2 Коринфянам 5, 14, 15. Так, если хотите открывать, давайте открываем 2 Коринфянам 5. Мы живем в самообмане, да?
Да, это Мы вообще сами себя обманываем. вот состояние АСД на сегодняшний день. Это касается каждого из нас. Да, каждого вот лично, да. Потому Да. что думаем, что вот так, а на самом деле Я сама какие-то... как прочитала, думаю, ничего себе. Так я ж думаю, вроде же так из чувства любви вроде бы делаю, да, а оно, оказывается, эгоцентричные стремления нами движут. Вообще вот это как раз для нас, конкретно КСД. Так, 2 Коринфянам, 5 глава, 14-15 стихи. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так: если один умер за всех, то все умерли, а Христос за всех умер, чтоб живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего». Вот, Господь хочет, чтобы мы жили уже, как Он жил для нас, а мы жили для Него. Верочка, ты там еще хотела что-то добавить? Нет, нет, я просто вот поделилась таким впечатлением, что это просто ужасно. Что думаем, что мы уже в праведности в хоть какой-то мере, а мы еще совсем далеки от нее. Это прямо... Фактически получается, мы еще не знаем Христа. Мы еще не знаем Его любви, ни широты, ни глубины, ни долготы, ни высоты. И не умеем подчиняться, и не умеем давать ему действовать. Вообще, ну что-нибудь там есть радостное. Да. Эти суждения могут быть очень обманчивыми. И чем пламеннее мы хотим защитить себя от встречи с нашими истинными мотивами, тем отчаяннее мы должны заставлять себя верить в наши ошибочные предположения. Смотрите. Чем пламеннее мы хотим защитить себя от встречи с нашими истинными мотивами, то есть нам не хочется встречаться с истинными мотивами, каковы они, тем отчаяннее мы должны заставлять себя верить в наши ошибочные предположения. Вот это, Верочка, ты сможешь объяснить, что я не совсем понимаю, кого туда вся. Вторая часть предложения. Или кто сможет? Зайтуна, еще раз прочти помедленнее, а то нет перед глазами текста. И чем пламеннее мы хотим защитить себя от встречи с нашими истинными мотивами, тем отчаяннее мы должны заставлять себя верить в наши ошибочные предположения. То есть это как? Вот нам сейчас мы расстроились, вот нам кажется, ну, на самом деле, наверное, не так, все-таки, наверное, не так все плохо. Нет, мы должны именно тем отчаянием мы должны поверить в то, что это действительно так, что вот эти все предположения, они действительно нас касаются. И что они ошибочные, да? Нет, нет, не что они, не они ошибочные, а что мы ошибочно предполагали, что все не так плохо. Ну да, я вот тоже так думаю, да. Что будто наши мотивы были правильные, а на самом деле Да, они да, были да. неправильные. А на самом деле все еще гораздо хуже. С одной стороны, это ужасно, конечно, а с другой стороны, слава Богу, что пусть Господь больше открывает нам самих себя. И все же Ну да, существование... чтобы он говорит, Павел же говорит, что лучше бы, если вы сейчас были судимы, Иаков говорит, лучше бы вы сейчас были судимы по закону свободы, пока вы живы, пока вы ходите, чем потом вам этот закон будет предъявлен. Аминь. И все же существование этого состояния неведения не есть нечто сокрытое от нас настолько, что мы не можем заметить, что здесь есть проблема. Ее можно легко распознать, если мы посмотрим на себя честно и будем принимать Слово Божье искренне и разумно. Крайность самообмана, конечно, достигается, когда народ Божий, а особенно его духовное руководство, считает, что им движет здравое желание сохранить народ. Иоанна 11:50. Помните, когда Каиафа сказал, да? Вроде бы так, 11:50 сейчас. И не подумайте, что лучше нам, чтобы один человек умер за людей, нежели чтобы весь народ погиб. Да, это его слова. Типа, чтобы спасти народ под видом, но распинают Христа из реального мотива вражды против Бога. А фактически им руководил
руководила вражда против Бога. Таким образом, они не ведают, что творят. Луки 23:34. Это молитва Иисуса. И через века после этого наступает печальный день, когда руководители народа Божьего искренне верят в то, что ими движет желание отстоять старые рубежи и сохранить древнюю весть от третьего ангела, хотя в действительности они отвергают начало позднего дождя и громкий клич. Таким образом, в 1988 году они опять не знают, что творят. Видите, что происходит? Что руководители, как и раньше было, отстаивают старые рубежи. Это взято в скобки. И сохраняют древнюю весть третьего ангела. Тоже в скобках. Фактически они отвергли начало позднего дождя и громкого клича. И Вилан пишет, и они опять не знают, что творят. Хотя фактически знают же Слово Божье, знают мы планы Божьи, да, и тем не менее так происходит. Ну да, то, что и происходит сейчас. Мы на тех же позициях, что были в 1988 году. Да? Можно сказать, не на совсем на этих позициях, а с другой стороны, сейчас Но отступление тоже... недалеко от них ушли. Недалеко от них Да, ушли. отступление сейчас насколько далеко, что действительно вот невеста не осознает, что она есть невеста, что у нее есть жених. Вот мы не осознаем вообще взять, в общем, если народ Божий взять. Вот почему эта книга, что же за проблема в адвентистской церкви? И через десятки лет нам угрожает еще одна форма самообмана. Мы истолковываем массовые крещения в странах третьего мира как свидетельство того, что мы получили когда-то отвергнутый поздний дождь, и что наше духовное состояние, следовательно, удовлетворительно. Таким образом, мы опять фактически хвалимся тем, что мы богаты, обогатились ростом церкви и ни в чем не имеем нужды. Ну да, пастыря в последнее время вот у нас в церкви тоже там хвалятся тем, вот там-то, там в Африке или это еще где-то там, или в Южной Америке крестятся, толпами крестятся. Это же книга, извини, я встреваю, это же книга Роберта Виланда, да? Да, «Стук в дверь». А он как раз вот был в Африке, вот когда вот этот был рост, бум в начале крещения и всего, и вот когда он это все увидел, последствия, насколько все это поверхностно, насколько все это вот затягивает в большой кризис будет возникать. Вот он поэтому вот так вот, зная все это, поэтому он так и пишет. Поэтому уж через него это все прошло, через его сердце. Да, это через него прошло. А нам-то внушают с кафедры, что там народ, там такое возрождение, там такое реформация, что народ крестится, там, я не знаю, так много людей крестится, и что вот они там трудятся, а тут мы не трудимся, и нас заставляют, как говорится, иметь внутри себя чувство вины, что мы не прилагаем усилий для того, чтобы людей приводить в церковь и крестить. Нас-то обманывает, а Виланд нам открывает, Господь через него правду открывает. Получается, что согласно Ладикийской вести, Спаситель все еще молится о нас. Отче, прости им, ибо не ведают, что творят. Мы видели, что этот барьер неосознания возник при грехопадении. Было ли нечто такое во Христе, когда Он стал человеком? Посланный в подобие плоти греховной, Римлянам 8:3, унаследовал ли Он тот барьер, что скрывает от нас реальность нашей подлинной вины? Унаследовал ли Он этот барьер, что скрывает от нас реальность нашей подлинной вины? Нет. Для Него такого барьера не было. Но сам Иисус не вверял себя им, потому что знал всех и не имел нужды, чтобы кто засвидетельствовал о человеке, ибо сам знал, что в человеке. Иоанна 2 глава, 24-25 стихи. Никто другой не знал полной глубины.
На всем протяжении своего служения это болезненное знание обременяло его. Представьте, в 12 лет он уже узнал, кто он и для чего он пришел. И это вот знание его, с одной стороны, вот смотрите, это болезненное знание обременяло его. С одной стороны, нам благо, что мы не знаем этого знания полностью даже о самих себе, так же? Мы бы это просто не вынесли, наверное, такое знание. Иисус же, видя помышления их, сказал: «Для чего вы мыслите худое в сердцах ваших?» Матфея 9:4. Иисус, зная помышления их, Матфея 12:25. Он, зная помышления их, Луки 6:8. То есть он проницает в глубину, он читает мысли, он все знает. В нескольких случаях мы находим, что Иисус говорит своим наиболее верным и преданным ученикам, что они не знают своих сердец. Не знаете, чего просите. Матфея 20:22. Когда Иаков и Иоанн пожелали низвести с неба огонь в возмездие несчастным самарянам, которые из предубежденности не приняли Иисуса, они искренне думали, что ими движет праведное рвение, словами параллельными тем, что Иисус говорит ангелу Ладикийской церкви. Иисус сказал: «Не знаете, какого вы духа». Им сказал уже. Луки 9:55. Как и мы сами, эти благочестивые апостолы, несомненно, лучшие люди в мире, были жертвами своего неведения. Как часто и точно говорила Елена Уайт, они сменили руководителей и не знали этого. Да, то же самое происходит в нас. Вроде, как говорят, благими намерениями стелим дорожку в ад, да? И тоже думаем, что мы имеем благие намерения, что, смотрите, они искренне думали, что ими движет праведное рвение, когда они призывали огонь на самарян. И так самое и в нас также бывает. Поистине лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорчено. Кто узнает его? Иеремия 17:9. Лишь Христос мог знать его сполна. И то, что он знал, в конце концов, убило его на Голгофском кресте. Никакая милостивая преграда не приглушила его сознание нашего греха. Не знавший греха был сделан грехом ради нас. 2 Коринфянам 5:21. Смотрите, ему было ведомо все. Также его подсознание, у него как такого подсознания, наверное, не было, потому что у него все было в сознании. Он все сознавал, он все знал, и свою человеческую природу, и нашу, все вместе, все человечество. Кто желает что дополнить еще? Верочка, у тебя есть что сказать? Да, конечно, он это все понимал, потому что он был руководим духом постоянно, с пеленок, можно сказать. Ведь когда он был мальчиком, еще не понимающим ничего, дух превалировал над плотью, то есть дух был у него первичным и подавлял вот эти желания плоти, даже подсознательно в нем, пока он этого не понимал. А когда он стал разуметь, и вот особенно с 12 лет, как мы сказали, он уже представлял себе свой путь и свою судьбу, вот тогда уже влияние духа было особенным, и он, представляете, вот чтобы ничего не знающему, вот, ну, как бы ребенку, пройти весь путь по Библии и полностью осознать и понять, и что в человеке, и что в Боге, это вообще такая работа Духа Святого. Но ведь, смотрите, мы читаем в Исаии 7 главе, да, ребенок возрастал и пока не начал разуметь и отвергать худое и избирать доброе. Влияние Духа Святого. Ну да, я и говорю про это, момент, что да. Дух его вел все время.
пока он не начал уже сознательно вот это отвергать злое. Это вот очень, я всегда благодарна Лерой Мору вот за эту проповедь, когда он исследовал вот это пневма и сарка, это греховная плоть наша, и пневмодух. Вот как работали в Иисусе Христе, в младенце, вот эти две силы, пневма и сарка. Ну, смотрите, даже нас взять, да, мы, конечно, не рождены от Духа Святого изначально, как Иисус, но когда мы рождены от воды и Духа, и когда Дух Святой ведет нас, и Он начинает открывать нам наши недостатки, обличая нас, также и мы же тогда, когда Он открывает нам наши недостатки, и мы тоже просим, чтобы была воля Божья, не наша воля уже в нашей жизни, как Иисус постоянно просил. Аминь. Читаем дальше. Подзаглавие называется «Неосознанная вина в библейской истории». О наличии неосознанной подавленной вины говорится в Библии везде. Смотрите, она неосознанная, она еще и подавленная, и вина при том присутствует. Первое. Ярким примером самообмана в отношении неосознанных мотивов было, как упомянуто выше, распятие самого Христа. Иудейские руководители глубоко искренне верили, что для самого существования всего народа требуется смерть Иисуса. Каиафа сказал: «Лучше нам, чтобы один человек умер за людей, нежели чтобы весь народ погиб. Сие же сказал он не от себя». Иоанна 11 глава, 50-51 стихи. Эти люди отлично знали, что распинают невиновного. Они не знали того, что выражают неосознанную вражду против Бога, погребенную под поверхностью в их плотских человеческих сердцах. Их слова и поступки были вызваны неизвестной силой внутри них. Та же проблема есть у всех нас. Эта молитва Христа за врагов касалась всего мира. Она распространялась на каждого грешника, который жил когда-либо до или после нее, от начала мира до конца времен. На всех лежит вина за распятие Сына Божьего. Желание веков, страница 745. Павел согласен с тем, что грех распятия Христа был неосознанным. Если бы познали, то не распяли бы Господа славы. 1 Коринфянам 2:8. Как и в случае с иудейскими руководителями, сегодняшнее человечество не сознает этой вины. Но их грех – это и наш грех. По той простой причине, что все мы являемся частью человечества. Все мы члены тела Христова. 1 Коринфянам 12:12. Ну вот давайте до этого места. Тут этот первый пункт, он тоже длинненький такой. Давайте порассуждаем. Смотрите, отдавая Иисуса Христа на распятие, иудейские руководители в то же время тоже не осознавали и не понимали. Их мотивы были типа спасти народ, на самом деле ими руководила неосознанная вражда против Бога. И так как сердца у них были плотскими, то вот этого они не смогли осознать, потому что плотской духовного не может понять. И эта сила неизвестная действовала внутри них. Эта сила действует и внутри нас, когда внутренне мы не повинуемся воле Божьей. И здесь вина за распятие Сына Божьего лежит на всех нас. Все мы убили Христа, все мы убийцы Бога. Кто желает что дополнить? Еще смотрите, как корпоративное покаяние получается. Их грех – это и наш грех, потому что мы есть человечество. Мы знаем, когда корпоративная молитва – это человек, молящийся, принимает грех
всего народа на себя, как его личный грех. Если дополнить нету, я тогда дальше читаю. Давайте не забывать, это цитата духопророчества, давайте не забывать, что мы все еще находимся в мире, где Иисус, Сын Божий, был отвергнут и распят, на котором все еще лежит вина пренебрежения Христом и предпочтение разбойника непорочному Агнцу Божьему. Весь мир сегодня обвиняется в намеренном отвержении и убийстве Сына Божия. Смотрите, весь мир, то есть все человечество, обвиняется в намеренном отвержении и убийстве Сына Божия. Все классы и секты, в которых проявляется тот же дух зависти, ненависти, предубежденности и неверия, что и в тех, кто предал смерти Сына Божия, поступили бы так же, если бы им представилась та возможность, что и евреям эпохи Христа. Они носили бы в себе тот же дух, который требовал смерти Сына Божьего. Видите, если в нами руководит дух зависти, ненависти, предубежденности и неверия, то это говорит о том, что мы имеем тот же дух, который руководил руководителями еврейского народа того времени. И также мы сделали бы то же самое и распяли Христа. Хотя фактически мы, как даже если не родившись, мы уже участвовали в этом грехе, убийстве Бога. Если мы отказываемся от этой ясно очерченной истины, можно смело переводить часы назад для другого поколения. Второй момент – это духовная гордыня. Избегает этого откровения. Невозможно. Я никогда бы так не поступил. Может настаивать кто-то. Однако именно так и думали в своей гордыне те, кто отверг начало громкого клича. Смотрите, начальной движущейся силой является гордыня, да? А про сатану что написано? Возгордился, возомнил в сердце своем. И возомнил и возжелал быть выше Бога. И вот эта гордыня, она ведет вот к такому отступлению, противлению Богу и вражде против Бога. Есть желающие дополнить? Также через эту гордыню был отвергнут и громкий клич, и начало позднего дождя Духа Святого в 1988 году. Это Почему она выражалась гордыня в 88 году? Что мы лучше знаем, да? Ну да, И они что то, что вы нам тут проповедуете, молодежь безусая, чему вы нас можете научить? Да, то есть они возгордились перед ними и не вникли, и не приняли эту весть. Так, я понимаю, да, или да, нет? ими двигало желание отстоять старые рубежи и сохранить древнюю весть третьего ангела. Мгм. Вот потому они противились. Ну да, молодежь там откуда-то взялась и начали руководить, учить стариков. Это было выдержки из свидетельства для проповедников и Review and Herald, 1893 год. Окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира так, что ее, наконец, смогут увидеть все. Смотрите, окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира, всех нас, так, что ее, наконец, смогут увидеть все. То есть мы сами увидим каждую свою вину. Когда мир объединится для истребления народа Божьего по последнему указу, это неосознанное злое умонастроение станет полностью явным. Святой Дух больше не будет в действительности, Святой Дух больше не будет его сдерживать. То есть этот дух ненависти к Богу. И ненависть к народу Божьему будет в действительности ненавистью ко Христу, свежим и полным проявлением той же неосознанной ненависти, что была явлена на Голгофе. И весь мир становится, в скобках, открыто виновным перед Богом. Римлянам 3:19.
Это уже к концу времени как раз. А можно еще раз эту фразу прочесть, а? Да, сейчас еще хотела прочесть, да. Окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира, так? Сейчас подожду. Успокойся сейчас. Брат Юлий сел. Я сейчас снова прочитаю, потому что он шарпал, отвлекал. Окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира так, что ее, наконец, смогут увидеть все. То есть эту вину. Когда мир объединится для истребления народа Божьего по последнему указу, это неосознанное злое умонастроение станет полностью явным. То есть все это, что было внутри, все вылезет наружу, все станет явным. Святой Дух больше не будет его сдерживать, этот дух против Бога. И ненависть к народу Божьему будет в действительности ненавистью ко Христу, свежим и полным проявлением той же неосознанной ненависти, что была явлена на Голгофе. И весь мир становится открыто виновным перед Богом. Римлян 3:19. Понятно. Все повторится, как при Христе. Да. И ненависть к народу И Божьему все это будет переносить 144 тысячи. Все это вот. Да, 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 да. Но мы же народ последнего времени. Мы надеемся, что мы будем среди этого количества людей. Мы же не собираемся умирать. Собираемся встретить Христа живыми. Болезненная истина, раскрываемая в послании верного свидетеля, ангела Ладикийской церкви, состоит в том, что вина, родственная этой, является сегодня нашим настоящим грехом. То есть вина, которая была тогда ихняя, она родственная для нас и является нашим настоящим грехом. И это задерживает поздний дождь. Под поверхностью лежат плотские помышления, которые суть вражда против Бога. Десятилетиями эта неосознанная вражда против Бога мешает нашим наилучшим стараниям ускорить пришествие Господа. И все-таки в нас, значит, присутствует неосознанная вражда против Бога. И смотрите, эта вина, родственная этой, является сегодня нашим настоящим грехом. Очевидно, только изглаживание грехов, Левитам 16:30, совершенное в день искупления, может очистить этот более глубокий уровень неведомого греха с нашего подсознания, получается. Когда это совершится, мы сможем лучше понять смысл таинственного выражения «окончательное искупление». Ни один магический процесс не сделает этого. Грехи, неведомые нам сейчас, будут полностью доведены до нашего сознания, и мы тотчас же в них раскаемся. Но это не будет возможно, если Бог обок с изобилующим осознанием нашего греха не будет еще более изобиловать, Римлянам 5:20, осознание того, что в действительности значит благодать. Римлянам 5:20. 5:20. Закон же пришел после, и таким образом умножилось преступление. А когда умножился грех, стала преизобиловать благодать. Отсюда необходимость более ясного понимания Евангелия, чем было у нас когда-либо в прошлом, праведности по вере. При полном исцелении вражды искупление совершает полное действие или становится окончательным. По сути, это окончательное примирение. Смотрите, когда Господь действительно удалит от нас эту полную вражду против Бога, которую мы не осознаем, что мы действительно это в нас есть, когда эта вражда будет удалена, тогда произойдет и полное искупление.
Тут я первый абзац, первый момент я дочитала. Это неосознанная вина в библейской истории. И первый пункт был ярким примером самообмана в отношении неосознанных мотивов было распятие самого Христа. И вот это объяснялось. Я извиняюсь, тут это призванивают сейчас. Я извиняюсь. Поэтому, что мы сейчас прочитали, пункту есть что дополнения какие? Кто что понял вообще? Какая проблема присутствует сейчас в народе Божьем? Что мы не осознали и чего мы недопоняли? И какая вина нас Ну, что мы не осознали, еще мы не можем сказать, что именно мы не осознали. Но мы обязательно осознаем, если будем водимы Духом Святым и будем стремиться познать и просить об этом. Бог обязательно откроет, потому что это жизненно важно и для Бога, и для нас. Вот. А то, что мы, ну как сказать, критично более к себе относиться надо. Сестричка Верочка, а как мы можем критично относиться к себе? Если Ну, мы... прислушиваться больше к Духу Святому, а не витать в облаках, что ничего, я уже куда-то там достиг. Ничего мы не достигли. Да, когда... Пока что. Не успокаиваться на лаврах. Нет у нас еще ничего такого, что... Ой. Опять же, надо взирать на Христа больше. На Христа, взирать на Христа, не обращать на себя больше много внимания. Это как вот Павел сказал, не думайте о себе много. И попечение о плоти не превращайте в похоти. То есть не занимайтесь своей личностью много, а устремляйте взор к горнему, устремляйте взор на Христа, к слову Его. То есть, взирая, мы преображаемся. Да. Добавить здесь, что ну, это ладикийское состояние, оно характерно нам всем, и мы видим, как вот в церкви это такое вот, люди живут, как будто они вообще, ну, я вот удивляюсь, когда смотрю, как будто они на другой планете какой-то живут, и они не понимают вообще, что происходит в мире, и вот это вот неосознание собственной ничтожности, и как написано, что, значит, повеление было, как там, пройти по городу Иерусалиму и сделать знак на всех челах, которые скорбят и печалятся о всех злодеяниях, которые совершаются в Иерусалиме. Вот, если у нас нет этого скорби по своему состоянию, во-первых, и по состоянию нашей церкви, и всего, что происходит в церкви, то, естественно, какой наш будет этот, результат, наша судьба. Вот. Поэтому самоисследование и постоянное общение с Господом, и чтобы мы просили о том, чтобы Он нас очистил и сформировал в нас свой характер, свою пользу. Ну вот, что о чем мы говорим постоянно вот в наших уроках, вот, поэтому пришлось тут общаться с пастором одним нашим. И вот это чувствуется, что они все знают, все хорошо, и вот, конечно, там проблемы, это никак не влияет на то, что церковь, она никогда не падет. И если мы в церкви, то мы, значит, на правильном пути, и все у нас правильно.
хорошо. Вот это вот такое вот понимание, что они не чувствуют своих грехов, не чувствуют то, что там было когда-то, ну это было там, ну это, а мы все правильно делаем. Вот. Так что вот ситуация такая. Спасибо. И вот Бог желает, чтобы мы это осознали, что мы одно, мы тоже то же самое человечество, и ничем мы лучше от наших отцов не стали, и то же самое состояние лежит у нас. Хотя вот смотрите, вначале мы читали состояние вот АСД, как мы себе думаем. Мы можем очень искренне считать, что действуем из чувства справедливости, когда в действительности нами может двигать жестокость. Мы можем искренне верить, что нами двигает любовь, но поступать из-за эгоцентричного стремления понравиться. Мы можем полагать, что действуем из чувства долга, хотя главным нашим мотивом является тщеславие. Мы можем верить, что мы надежно стоим в праведности по вере, когда на самом деле эгоцентричный интерес толкает нас на поиск личной безопасности. И в действительности мы под законом, не ведая подлинной новозаветной веры. Нам может нравиться воображать, что мы поистине охвачены любовью ко Христу, в то время как мы не понимаем, что есть широта и долгота и глубина и высота этой любви, и потому явно живем для себя, делаем именно то, что крест должен был сделать невозможным. Мы явно живем еще для себя и не осознавая того, что фактически таким образом, живя для себя, мы имеем вражду против Бога, неосознанную вражду. В этом отношении мы такие же самые, как и те, которые были до распятия Христа. И также можем хвастаться, что мы стоим, вот как раз приводила, стоим на праведности, или же по-другому, я богат, разбогател и ничего не имею нужды. Это то же самое состояние. У нас в жаждущей церкви есть служение? Да, 8 часов. Да, я не смотрела. Ну, тогда, наверное, мы здесь закончим. Мы прочитали этот первый абзац на сегодняшний день. Неосознанная вина библейской истории. И второе тоже там длинное. Тогда мы начинать уже не будем, оставим на следующий раз, чтобы мы могли разобрать хорошо. Так, ну что, помолимся. Наш милосердный, любящий Отец Небесный, хвала, слава и держава Тебе, наш дивный Бог, за Твою милость, долготерпение, за Твою благость, за Христа Спасителя нашего, которого Ты отдал нам для искупления нашего. Ибо в Иисусе Христе Ты сам всего отдал также для нас, за нас и ради нас. Мы так благодарны, Господи, за ту великую жертву, которая была принесена за наше освобождение от закона греха и смерти, и для того, чтобы нам даровать закон Духа жизни. Господи, прости нас, прости весь народ Твой, все человечество прости, что мы по сей день еще не осознаем до конца, не понимаем того неосознанного греха, неосознанной вины, которая находится внутри в нашем подсознании, и того, что мы продолжаем враждовать против Тебя, и что мы убили Тебя, фактически мы являемся убийцами Бога. Даруй нам осознать свои грехи, признать их. И как в этой книге Вилан пишет, что когда народу Божьему в последнее времени Бог откроет его проблему, народ признает это, осознает и раскается. И Иисус заберет эти грехи себе. И тогда невеста уже будет готова. Приготовь нас, Господи, приготовь, Иисус. Собери нас со всех концов земли, со всех мест, со всех групп. Объедини нас в едином духе, в единой вере, в едином поклонении, в едином понимании истины Твоей и в едином стремлении узнать Тебя, знать Тебя, разуметь Тебя и любить Тебя, как Ты возлюбил нас. Даруй же, Господи, чтобы в сердцах наших та же была любовь, влекомая нас к Тебе. Благодарим Тебя, Господи, что Ты неустанно трудишься с нами, над нами, и желая освободить нас
от той вины, которая еще находится в нашем подсознании. Благодарим Тебя за эти уроки, благодарим Тебя за эти вести, благодарим Тебя за Твоих вестников, через которых Ты даешь нам такую сладкую пищу для нашей души, для нашего восстановления и возрастания. Прими всю честь, хвалу и благодарность, Господь, и достигни до каждого сердца и ума, Духом Твоим святым, Учителем праведности, ради пролитой крови Иисуса Христа. Аминь. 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 Спасибо большое. Слава Господу, что вы собрались. От власти греха. 133 псалом. 133 псалом. Сейчас подождем, брат Юлия откроет.